Всем бодрый день. У нас сегодня 22-й день похода на строительство. Зима в самом разгаре. Там какая-то птичка вон стучится. Деревья ломает. Может, медведь? Вот снега выпало много, но он сейчас вот такая погода стояла. Он то падал, то таял. Такой вроде и наст. Вот, ну вроде и рыхлый такой. А под снегом вот земля, мох, она не замерзли, они такие сырые чувствуются. Вот. Соответственно, проваливаешься, видишь. Да. Сегодня, пока по линии шли, сейчас до этого места следов никаких не было свежих. Ну, я имею в виду птиц, зверей. Вот, сейчас пойдем дальше, может быть, что-то там увидим. Вот. Ну и все. Так сейчас будем идти, по ходу комментировать то, что увидим. Если будет что-то интересное. Нам интересно, будут ли опять эти крупные следы, которые мы в прошлый раз видели. Вот, потому что... Не до рысь, не до росомаха. Да, но мы пришли к выводу, что все-таки это не росомаха, потому что у росомахи у нее больше похожи следы на медвежьи. Но Косолапые. такие они косолапые должны быть, да. Просто они меньше, чем у медведя. Но должны быть на медвежьи похожи. Поэтому все-таки это либо волк, ну, либо рысь, если это рысь. Вот. Сейчас вот, кстати, если будут следы, они будут более явные, потому что снег такой липкий. Вот, и след должен быть более четкий. Ну, посмотрим, в общем, по ходу. Ну все, пойдем. Вперед. Сейчас только что шли, вот с этого места подняли гухаря. Или гухарка, или гухарь. Не удалось разглядеть, сквозь ветки полетел так тяжело, ломая сучки и ветки. Заснять, конечно, не успел включить камеру. А так вот нашу тропинку видно, в принципе. Ну, такие очертания есть. Пусть не очень явные, но думаю, наверное, разберемся, куда идти. Вот, сейчас вот отчетливо видно, что сюда идти. А то мы раньше путали, туда ходили, а тут четко видно, что туда. Ну, потом, может, летом срежем. Вот оно, наше дерево мудрости, подходим. Как мы его назвали, он на ветках лед такой. Сейчас, пока шли, тоже ледяной дождь был. Именно ледяной дождь, потому что он как будто бы дождь, но уже замерзший по пути. Но не град. Потому что град белый, а тут прямо такой, как будто капельки прозрачные были, да? Обмерзшиеся. Так, вот мы приближаемся к нашему грибу-светофору, как мы его назвали. Да? Мы его очистим чуть-чуть. Вот. Одна из точек, отмеченных нами. Ага, гриб-светофор. Названных даже, я бы сказала. Все, идем дальше. О, это кто? Пятачок. Это наш пятачок. Пятачок, пятачок. А нос потереть пятачку. Ну давай, пятачку. давай. Привет, привет, ушастик. Вот так идем. В этот раз следов вообще практически нету, да? Никто не бегал. Там по линии лисичьи следы только видели. Лес как будто бы вымер. Ага. Так, нам туда идти. Все, выходим на болото. Тропинку видно. Чувствуем какой-то запах дыма. Очень интересно. Как бы у нас от жителей не появилось. Может, там уже
зайцы костер жгут у нас. Нет, наверное, вот к нашему приходу уже костер разожгли. Может быть, сейчас увидим. Вот смотри. Интересные следы. Кстати, может это даже гухариная. Или это заяч? А, это заяц. Ну, два так. Вот они, зайцы, костер разводят там у нас, наверное. Вот, пожалуйста, смотри. Лосиные свежие. Ага. Это лось. Причем как-то интересно. Смотри, оттуда. Шаг какой большой. Да, слушай, это не сейчас ходил случайно? Нет. Вот, Сегодняшний. уже Снегом видишь, поросший присыпано, да. свежий снег. А Ну, такое ощущение, что вот он ночью. прошел часть по нашей тропинке, потом пошел туда. Здесь постоянный обитатель. Кто-то Да, вот, постоянный. вот он ходил. Это он вчера Вот ходил. такой круг сделал, вот туда ушел. Вчера либо ночью, потому что утром снег. Ну да, до свежего снега. Марина за старое взялась. Заготавливает дрова уже. Смотри, тут вода не замерзает, да? Тут как раз это место как ручейное получается. Ну да, идем как это, аж скользко от воды. Стоит родимый он. Ждет. Да, его достроят. Ручей, который с озера вытекает, такой вяленький. Он даже видно течет вода. Тут посмотри, тут водичка даже течет с озера. То есть тут вода явно проточная такая прямо. Там втекает, получается, где мы. И здесь вытекает. Ручеек журчит. Даже там где-то слышно журчит. Вот здесь предыдущие охотники, видно, обдирали кору у березы, бересту. Там вон вся береза ободранная, здесь. Я-то хотя- снимаю то, что висит уже. Ну да, хотя обдирать-то надо вот такие, естественные. Это кора, она сбрасывается, а вот это, конечно, варварство. Ну ладно. Ну вот сколько коры висит, готовой для розжига. Зачем ее обдирать? Вот. Там вон отверстие, которое не замерзает. А ну смотрите, аж черное там до сих пор не замерзшее. Там точно какие-то газы выходят в этом месте. Главное, чтобы не галлюциногенные. Ты хотел сказать, не взрывоопасное? След мокрый остается, болото не замерзшее. Его походу зимой, его зимой, наверное, так и накроет просто снегом. Сверху подмерзнет, а болото так и будет не замерзшее. Такое впечатление, как будто кто-то лунки делал. Да, так прямо это не замерзает с такими, как будто Такие трещинами идет. ответвления такие в стороны идут, да? Как будто бы оттуда заряды выходят. Интересно как-то. Такой феномен. Но не всегда, смотри. Оно замерзшее. Такое впечатление, как-то иногда выходит, тогда оно разрывается, потом опять замерзает. Да, как-то интересно. А получается вот это, да, и вот вон там Да, тоже. там тоже есть. Поэтому даже глубокой зимой, когда я не рискну через озеро, например.
Ну да, учитывая, что там глубина больше 2 метров. Какой? Рисково. После 10. Мы не знаем, где он там заканчивается. Огородик. В этот раз никто не топтался. Вот мы и пришли к нашему шалашу, хижине, терему. Так вот снег на нем задерживается. Но зимой все белое, конечно, будет. Так, твой костерчик надо будет откапывать немножко, да? 3 ровно полчаса. Ну, в этот раз дольше, да, потому что по сугробам сейчас тяжелее уже идти. Все, сейчас раскладываемся. -2. -2, да? Пока Марина делает костер, готовит нам чай. Я, наверное, начну потихоньку уже работать. Вот, сейчас. Ой, повесим наш крючочек. Замерзает все равно. Ну, ладно. Да, -2. Так, как ему шалашик. Ну, относительно нормально тут все. Тут, где у нас натоптано было, не такой наст. Вот, идем, и наст образовался. Натоптали в прошлый раз, оно так замерзло. И это твердый наст. Так, сегодня принесли маленькие гвозди. Вот такие. Вот такие. 70-ка, по-моему. Вот. Это Марине настройку туда. К нашему туалету будущему. Так, сегодня баллончик, наверное, нам пригодится. Чингисхан. Вот. Потому что сегодня так сыровато будет. Все, отлично. Проверка работоспособности. Готово. Так, одеваем наши рабочие курточки. Красавица. Это моя. Это пойду схожу сейчас. Сделаю прорубь. Потому что там наверняка лед намерз. Марина потом там водичку наберет. Ну а здесь, кстати, болото такое промерзшее. Ну, видать, мы ходим здесь из-за этого. Так. Здесь намерзло, потому что здесь Марина в прошлый раз натоптала. Здесь образовался лед. Так. О, нифига себе. Да, лед-то хорошо замерз. Водой пропитывается, но не ломается. Есть. Есть. Кстати, заметьте, вода выходит на уровень льда. То есть там сейчас создано такое небольшое давление. Все. Потом Марина придет, воду наберет. Так, а у меня в планах сейчас, пока не буду сюда
набивать круглячок, надо сделать вот такую же с этой стороны распорку. Вот, и я думаю, она у меня, наверное, вот так вот сюда войдет, чтобы ее с этой стороны прибить, а потом уже закрыть кругляком здесь. Вот. То есть сделать так же, как здесь. Там я в упор сделал, потому что нету пространства. А здесь было пространство, поэтому сделал снаружи. Здесь делаю так же. Что, разжигается? Неважно, даже береста влажная. Ну, как оказалось, зайцев и лосей, разводящих костер, у нас здесь не было. Да, пришлось самим рассудить. Да. Ну ладно. Дымок наверняка принесло откуда-нибудь оттуда, из-за речки. Там где-то река. Там же избы тоже где-то есть, наверное. Так, у меня вот здесь вот у этой распорки торчит край. Вот сейчас мне надо его вот так отпилить, потому что здесь потом поперечины будут, вот, которые вот так будут. И, соответственно, он будет мешаться. Сейчас я его отпилю. Ну и отпилю сразу вот эту часть лишнюю. Так, чай подоспел. День только написал. Ну, чтобы комаров не было. Так, у меня сейчас идет, как я называю, трудоемкая часть сложная. Подгонка там под эту треугольную балку мою. Она не, этот кругляк не влезает. Вот, поэтому приходится его сейчас подтесывать со всех сторон, чтобы туда подогнать. Поперечную я сделал распорку. Вот сейчас эту еще подгоню, прибью. Там дальше уже будет следующая. Следующий кругляк будет уже над балкой, который делается. Ну а потом стандартные края. А, ну с этой стороны тоже еще придется подменять. Так что, может быть, эту стену сегодня еще не закончим. А мы не закончим, там у меня набивающая работа. Конечно, Я думаю, сегодня еще один день, чтобы вот эту стену осторожно, закончить. кружка съезжает. Да? Вот. А так ничего, погодка вроде хорошая. Такая уже зимненькая начинается. Осадков нет. Периодически чуть-чуть бывает. Ну, что-то как будто моросит немножко, да? Что-то такое ледяное. Ну, конечно, если было солнышко, как в прошлый раз, было бы вообще замечательно. Там эту прорубь, которую продолбил, там как будто бы 2 льда было. Ну, правильно, потому что долбили уже. А он лед такой толстый тоже. Ты в этом же месте долбил, да? Ага. Ну, посмотрим. Сейчас эти морозы ударят, посмотрим, как сильно замерзнет. Да, толстенький такой. Если продолбить не получится, будем, значит, снег топить. Открой. Так, что у нас сегодня на первый обед? Наверное, то же самое, что и на второй. Да. Возьми хлеба, потом кусочки. Вот, Марина вот такие бутерброды сделала с мясом. Бекон это или что Грудинка. это? Или, грудинка, а как она называется? Грудинка.
копченая. Пикантная называется. Сегодня у нас вот такая упрощенка. Ну, привык к шаурме. Теперь это уже упрощенка называется. Так, все, фигурную осилил. Конечно, долго я с ней повозился. Вот. Сейчас надо будет сюда ставить. Тоже придется стесывать край, чтобы ее туда подогнать. Вот. Либо, если острием туда сделаю, тогда может и не придется. Впритык сделаю просто и все. Вот так льдом все покрылось. Боюсь, что сейчас топором буду тесать. Топор будет тупиться сильнее, потому что лед, об лед топор тупится. Ладно, будет тупиться, будем точить. Марина там тоже что-то колотит, обустраивает наш туалет. Что? Цвету хватит или еще добавить? Да мне кажется, хватит. Хотя, если ты хочешь кабинку сделать, то выше надо, чтобы вставать можно было полный рост. Или там будет окошко сверху просто? Окошко будет. Я имею в виду закрытую часть. Ну закрытую хватит. А там сверху можно подровнять их потом под один уровень. Да, и для крыши сделать, а когда будем приходить, будем чем-то накрывать от осадков. Ну да, наклонную только надо будет делать и все. Эту Назад. сторону повыше сделать, Да. и оно туда назад пойдет. Тогда хватит. Нормально. Давай, прикладывай. Ну тут этот край просто спилить можно, вот этот уголок. Угу.
будет ровно. Здесь то же самое. Вот И это. там спили. Все, и попробуй еще раз. Чего вздыхаешь? Например? Давай я сейчас забью этой колотушкой. Сейчас, подожди. Ты попробуй еще туда. Подожди. А там корня дерева нету? Не знаю. Сильно тоже не забивай. Не надо, чтобы выше, чем те было. Нормально, вот так. Она, Как мне теперь? кажется, потом со временем уйдет. Ее надо прибивать. А я ее прибиваю сюда. Ага. Я же их стяну между собой все. Все, тут колотушка не нужна. Нет, не нужно. Я эту к этому прибью, и между собой их еще прибью. Ну ладно, давай. Так, у меня еще осталась заготовленная одна штука кругляка. Там я закончил. Все, здесь это вот так вот выглядит. Вот верхушки, ну, практически свелись. Но вот это немножко больше торчит. То есть, если отсюда смотреть, то вот так выглядит. Вот, ну, нормально. То есть тут такой тамбур будет. Вот тут поперечины пойдут. И такой небольшой тамбур будет открытый. Вот. Сейчас вот одну вот эту обтесал. Последнюю, которая у меня заготовлена была. И осталось ее прикрепить вот сюда. Вот тоже такой участок. Надо будет сделать над основной балкой вот этой. Основная балка треугольника. И вот сюда поверх нее буду укладывать и также стыковать вот в эту прибивать, короче, там вверху. Все, то есть с ней еще помучиться, как говорится тут. И потом останется просто ровно сюда прибить 6 штук, 6 или 5. А, ну да, предварительно здесь надо будет нарастить. То, что я раньше не предусмотрел. Вот так вот.
Видел, да, чайник какой блестящий? Ага. Марина разжигает дрова. Мокрые. Даже береста влажные. Которые у нас погода заваливает снегом. Внутри береста. Она даже не загорается. Сейчас разгорится. В сырую погоду, конечно, тяжелее развести костер. Газовая горелка здесь как ни кстати лучше. Мы по своим тропам ходим, поэтому нормально. А сейчас он прошлась по целине, так сказать. Вот посюда проваливаешься в снег. Тяжело уже Да? идти. Мгм. Вот. Скоро на лыжи будем вставать. У тебя не получается, да? Да. Короче, его надо растопить и поддерживать постоянно. Ну, да, похоже, не надо было спускать на то, что не погасло первый раз. То есть надо было что-то положить, чтобы там Так оно горело. было, лежало, просто видишь, все равно потухло. Луковицы задубели. Придется их домой взять, постирать, да высушить нормально. А без них работать не очень хорошо, потому что вот сейчас снег падает, он такой сырой. Вот, и перчатки уже все мокрые насквозь. Руки замерзают, если ничего не делаешь. Ну, по итогу прибили сегодня 9 кругляков с той стороны, с этой стороны один кругляк подогнали над основной балкой треугольник. Вот, всего 10 штук. Сегодня ничего не заготавливали. Вот. Ну, сегодня были сложные вот эти вот моменты, где надо было вытесывать, время тратить. Вот, ну, все равно неплохо. Осталось вот этот конец. Как я говорил, уже нарастить снизу немножко балку и вот еще тут штук 5 прикрепить. Все. Погода сегодня такая сыроватая. -2, -1. И снег такой сырой. Падает, тает. Он даже костер у нас тяжело разводится, горит. Наконец-таки мы его победили. И попьем второй раз чай, да? Второй обед у нас сейчас будет. Вот. Все так снегом покрылось. Такой снегопад обильный, конечно. Вот. Ну, хоть ветер кончился, а то ветер был, задувал куда-то внутрь, он там все в снегу. Вот. Сейчас попьем чаю, пообедаем второй раз. И пойдем домой. До следующего раза, до следующих выходных, да? Да, и самое главное, важное я забыл сказать. Это Марина тоже сделала сегодня глобальную работу. Ты закончила стенку, да? Задняя. Заднюю стенку закончила и поставила 2 сваи и скрепила их снизу. То есть сейчас
на туалете там следующий этап, это уже у тебя будут боковые, да? Боковые перегородки. Вот, то есть будет рождаться уже очертание стен туалета. Будет уже интересно. Столько? Ага. Короче, у нас пока чайник согрелся, уже начало темнеть. Вот. Снег еще падает, вообще сейчас темно становится, пасмурно. Не знаю, как сейчас идти будем. С фонариком. В полной темноте. Может, даже придется фонариком пользоваться теперь. Страху-то завалило. Я сейчас ходила за водой. То, что первая половина дня ходила. Уже завалено все. Ну, снег убирала со стола. Уже сантиметра 2 навалило опять. Ну, пошли. Тут кого-то яма образуется, да? Спешно возвращаемся домой.